А сейчас встречаем муниципальное образование город Костерево. Выходите, выходите, после этого музыка. А сейчас аплодисменты ваши, дорогие гости праздника. Спасибо за ваши аплодисменты. Артисты любят их. Готовы? Поехали! Город Костерево! Эксклюзив и фиеста. Вы тоже на площадке работаете. Чего стесняетесь? Кто-то махнет нам, вы готовы? Бегом, бегом, малышня, бегом, бегом, встречаем наше подрастающее поколение, тем более, что... Ну что, готовы? Поехали! Город Костерево! Я славный петушок, забавный гребешок, я замечательный, веселый Петя петушок. Я славный петушок, забавный гребешок, танцующий, поющий, клёвый Петя петушок. Ой, Петя, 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 Петя петушок, Петя, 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 Петя петушок. Прыгай за мной вместе с Петя, за мной вместе хлопай, за мной ладоши, хлоп-хлоп-хлоп. Я славный петушок, забавный гребешок, я замечательный, веселый Петя петушок.
город Костерево! Друзья, эта сцена... Можно сделать еще 2 шага шире. Муниципалам мало места, чтобы разогнаться. На этой сцене через некоторое время будет большое количество артистов, которые приехали специально поздравить. А сейчас наш марафон продолжает город Покров. Встречайте аплодисменты.